внимание, сделано в Германии. Das ist Thomas. Здравствуйте, это программа «Квартирный вопрос». Я Наталья Мальцева. Надеюсь, что сегодняшний день начался у вас хорошо, то есть бодро, позитивно, и вы готовы присоединиться к нашей переделке, которая буквально через несколько минут начнется в этой комнате. Комната служит гостиной, спальней и даже немножко кабинетом молодой паре Петру и Ольге. Между прочим, уже дважды, а скоро и трижды родителям. Поскольку в одном помещении мы хотим соединить несоединимое по функциям, то есть спальню и гостиную, то и для оформления мы решили применять приемы, которые обычно используются только в спальне или только в гостиной. Здесь будут мягкие стены, обилие текстиля, что бывает обычно в спальнях. Ну и весь парадный набор, характерный для гостиной, тоже будет, вплоть до камина и канделябров. Чемпионка России по спортивному ориентированию Ольга Толкушкина привыкла добиваться поставленных целей. Причем не только в спорте. Будущего мужа Петра она увидела на дружеской вечеринке и сразу интуитивно выделила его из большинства своих поклонников. Может, моего папу чем-то он мне напомнил. Я не знаю, чем, но вот чем-то он у меня настолько отличался вот от остальных. Вроде все хорошие, красивые, молодые, но вот чем-то он отличался. Дальнейшие, уже семейные события развивались быстро. Одна за другой родились дочки. Одновременно Ольга окончила факультет управления Московского социального университета, но сейчас управляет только собственной семьей. Пока Петр работает, он менеджер в строительной компании, она старается самостоятельно решать все бытовые проблемы. Говорит, что спорт научил преодолевать сложности. Родители меня не узнают, что был со мной в детстве, какая я была и какая я стала после ориентирования. То есть ориентирование – это отличная школа жизни, которая меняет людей в лучшую сторону. Просто она не может не менять. Там другой человек, он просто не выдержит и уйдет оттуда, потому что там не дадут тебе быть таким наглым, все для себя, все там команда, это команда, и все надо делать во имя команды. Командный дух молодые родители поддерживают и в своей семье. Все свободное время проводят вместе с детьми. 4-летняя Нелли и 2-летняя Тася уже принимали участие в дальних походах и водных сплавах. Каждые выходные обе девочки с удовольствием ходят в бассейн. Мы стараемся, чтобы наши дети вели активный образ жизни, чтобы много бегали, прыгали, скакали. Нелька сейчас учится на велосипеде кататься. Таська уже вовсю катается на 3-колесном велосипеде. Вот. В общем, активный ребенок – это очень здорово и большая часть здоровья. О себе молодая мама тоже не забывает. Находит время для любимого занятия. Ее хобби – рисование. И когда хочется побыть одной, Оля берет в руки бумагу, уголь и начинает рисовать. Я пробовала карандашом, но мне как-то карандаш бледненько. Хочется что-то такого. А углем тут все так мажешь, и оно все оживает. Все какое-то вроде 3 мазка уже красиво. Прелесть угля в этом. 3 детей в семье, по мнению Петра, совсем немного. С такой супругой можно думать и о 4-м. К тому же, при необходимости, он и сам справляется с малышами. Подобный родительский опыт у Петра уже был. Правда, тогда, во время отъезда мамы, обе девочки как нарочно заболели и целую неделю оставались дома. Меня здесь ждало такое. 2 маленьких бомжонка, все сопливые, грязные, куча домиков. И папа настроил из подушек, и неизвестно чего. На полу что-то разлито, все какое-то грязное. И дети такие счастливые. Папа нам домики строит, папа научил маму строить домики. Папа, там Нелли одета в Тасину одежду, Тася в Неллину. Но они сами себе выбирали, видно, им давно хотелось это сделать. Но потом дня 3 или 4 я это все вымывала и не могла понять, я уезжала из абсолютно чистой квартиры, с чистыми детьми, как можно было успеть за такое короткое время все так сделать. Ну что ж, задача у нас несложная. Буквально несколько минут остается до того момента, как Оля, Петя, Неля и Таисия покинут квартиру, оставят нам гостиную. Нам остается только выяснить, что же вы ожидаете от нашей переделки. Почему именно о гостиной ведем речь, Оля? Мы хотим, чтобы «Квартирный вопрос» здесь что-то сделал невероятное, потому что площадь маленькая, а функций здесь очень много. Мы здесь и спим, и рабочее место должно быть здесь, и все-таки и гостиная телевизионная. Мы не смогли решить сами эту проблему и обратились к «Квартирному вопросу». Петя, ну вы чего ожидаете? Что хотелось бы получить в результате? Какую комнату? Ну, что-нибудь современное и функциональное, чтобы здесь можно было и спать, и телевизор смотреть, отдыхать, ну и также немножко работать. По функциям, по задачам ясно, но вот по настроению, по стилю
Олю, как вы себя определяете, к чему склоняетесь? Что вам нравится? Что-то очень яркое, потому что первый этаж. Ага. Ну, конечно, Петр хочет, может быть, яркое, но я считаю, здесь нужно делать светлое, потому что Светлое. первый этаж, здесь очень темно, и поэтому здесь не хватает света, и всегда вот белый, бежевый, не ярко такая, светло-желтый, чтобы было больше солнышка в этой квартире. Понятно. То есть свет – это реальная проблема, да, здесь? Темноватая комната, потому что, ну, понятно, первый этаж. Как вы себя определяете больше? Вы сторонники более современного стиля, более традиционного? Кантри, может быть, вам нравится? Ну, более современный стиль, конечно, Более предпочтительный, потому что это более функционально и больше поля для творчества. Оля, ну а вы что выбираете? Красоту или функциональность все-таки? Но мне хотелось бы совместить два этих качества, и красоту, и функциональность. удобно. Да, ну как же без красоты? Да, удобно и красиво. Ну, теперь результат вы увидите, когда вернетесь. Можем прощаться? Да. До свидания. До свидания. Что за окна? Века. Качество вызывает уважение. Оля, ну сегодня вариант у нас не совсем простой. Двухкомнатная квартира, двое, и вот ожидается третий ребенок, да, поэтому уж очень много задач падает на эту комнату, да? Да, они же хотят и гостиную, и спальню, и кабинетик все-таки папе. Да, рабочее место, чтобы хоть какое-то место у папы было узаконенное, да, здесь. Какое впечатление вообще от предстоящих задач и от героев наших? Мне герои понравились вообще. Очень. Сразу. А комната, в принципе, ну, конечно, маленькая. Но я думаю, что весь этот вот объем пожеланий Да. можно будет воплотить, ну, с небольшими корректировками какими-то. Как же мы будем действовать? Значит, есть некоторые идеи. Поскольку пространство универсальное, и нам предстоит решить как бы задачи и спальной, и гостиной. Это такие контрастные очень истории, две очень. А придется идти на компромисс. Да. Но, в принципе, я придерживаюсь вот такого и контрастного решения по материалу. Очень мягкие стены. Тканью? Мы хотим оттянуть тканью. То есть можно было бы обоями, но получилось бы, ну да, мягко. А здесь я хочу как бы до такого довести уже до... Абсолюта. Абсолюта, да, до такого тактильного, что они действительно мягкие. И стены вместе со шторами это одна ткань, так чтобы более общо это смотреть. А вот здесь у нас припрятан шкаф. Шкаф. Ну, необычный шкаф. В том смысле, что оформлен он необычно. Да. Он будет на глянцевой поверхности, принт, изображающий как бы такую классическую ситуацию гостиной с камином, со стульями, с канделябрами. Да. Вот. Это как бы такой некий комплимент в пользу хозяйки, что она хочет гостиную, она хочет такую... Да, и вот, как бы, пожалуйста, историю. гостиная, камин есть, и стулья. Да, и как бы всё. он есть, а в то же время место не занимает практически Да, очень нисколько. удобно, правда? А вот во всем остальном мы решаем те задачи, которые у нас стоят. Есть диван, который раскладывается, да? У них, конечно, да, у них все раскладное. То есть Да. рабочее место, оно припрятано, оно чуть-чуть там... Да, вот в где-то этом стеллаже, собственно, напротив дивана, да, здесь будет Да, телевизор да. и рабочее место, которое раскладывается, Я, выдвигается. поскольку телевизор в спальне вообще не приветствую, Да. поэтому я надеюсь, у нас такая система будет, которая закрывает Закрывается, телевизор да. таким слайдингом. Да? Такое сдвижное. Ну да, то есть можно закрыть, можно открыть, пользоваться. У нас еще пуфы имеются, поскольку посадочных Пуфы мест надо всегда. тоже, да, такая история трансформера, потому что когда гостиные пуфы сдвигаются, мы ставим подносик и мы пьем чай. Вот. А когда спальня, ну все это раздвигается. Да. Как бы, Ну, или детям поиграть тоже важно. Либо это когда совместный просмотр, просто все садятся, размещаются, дети на пуфах, пуфы на колесиках, Да. дети катаются. Ну, то есть все мобильно, да? Пол дощатый, да? Это паркетная доска. Выбеленный будет такой дуб светлый. Я все-таки поддерживаю пожелание хозяйки сделать светлое помещение. Да, вот она говорила, Вот я уходя, хочу, что да. темно, Да, первый да, этаж, да, да? да. То есть мы за счет цветового решения, то есть реально цвет, светлая ткань будет? Да, я хочу все-таки светлую найти с каким-то, может быть, контрастным рисунком, но фон светлый. То есть вот у нас на втором эскизе как раз видно, да, видно окно. Да. А вот много будет ткани, и она будет светлая, да? Она будет светлая. И, конечно же, искусственным светом где-то поддержка будет. Это верхний свет. Местный свет необходим все равно для ситуации ночной Да, в спальне, безусловно, поэтому да. удобно. Что же, нам остается только действовать, реализовать все это, воплотить в жизнь и получить результат. Да.
Стройка начинается с демонтажа прежней отделки. Снимаем обои и разбираем ламинат. Перед выравниванием, чтобы улучшить сцепление штукатурки с основанием, поверхности стен обрабатываются грунтовкой. Экологичную смесь на основе гипса, которая обеспечит нам гладкую поверхность, наносим по уровням маякам. Высота потолка в разных частях комнаты отличается на несколько сантиметров. Немного опускаем его, чтобы достичь единого уровня. Используем в работе металлические направляющие и гипсокартон. Для заделки стыков между листами применяем специальную смесь на гипсовой основе. Старый оконно-балконный блок нас не устраивает по качеству. Демонтируем его. Также поступаем с подоконником. Ставим новый блок. У него двухкамерные стеклопакеты и дверь со стеклением во всю высоту. Щели между стеной и рамой заполняются монтажной пеной. Новый пластиковый подоконник сажаем на жидкие гвозди. На очереди стяжка пола. Сначала, чтобы в дальнейшем исключить появление трещин, по периметру раскладывается так называемая кромочная лента из полиэтилена. Затем бетонное основание покрывается грунтом. И, наконец, сверху заливается самовыравнивающийся состав. Перед окончательной отделкой выравниваем стены финишной шпаклевкой на основе гипса с полимерными добавками. Часть стен покрываем английской водоэмульсионной краской винил мат. Она быстро сохнет и не имеет запаха. Выбранный дизайнером оттенок называется Монпелье Грин в честь зеленых гор, находящихся в американском штате Вермонт. Для потолка используется та же краска, но белого цвета. На основании пола для шумоизоляции укладывается пенополиуретановая подложка. На нее дубовая паркетная доска, покрытая маслом. Дизайн называется Dub Original Кашмир. Способ соединения досок на замках. Рисунок укладки палубный. Устанавливаются двери. Их в этой комнате две. Коллекция называется «Классик». Вырезы под всю фурнитуру были сделаны заранее на производстве, поэтому сейчас процесс быстрый, занимает минут 15. Петли немецкие из прочной легированной стали. Щели между коробкой и стеной заполняются монтажной пеной.
Наличниками для дверей послужат обрамление из полиуретана. Им же оформляется пространство сверху. Стены в зоне окна будут декорированы двумя большими зеркальными полотнами, одно напротив другого. Для их фиксации применяем двусторонний скотч и жидкие гвозди. Переходим к сборке шкафа-купе. Его каркас выполнен из белой ламинированной ДСП. Фасады из стекла, вставленного в алюминиевые рамы и украшенного рисунком. Стену комнаты занимает шкаф-купе, 3 панели. Центральная широкая панель закрывает самое большое отделение. Оно предназначено для того, чтобы повесить одежду. И 2 панели поуже закрывают 2 симметричных отделения по бокам с полками и выдвижными комодными ящиками. Ролики на панелях сверху и снизу, поэтому движутся они плавно и бесшумно. Ну и вы видите, мы реализовали вот эту вот дизайнерскую задумку вместить в эту комнату то, что в нее не вмещается по определению. Камин, картина над камином, канделябры по бокам, ну и 2 кресла. Рисунок при помощи печати нанесен на пленку, а пленка приклеена с обратной стороны к стеклу панелей. Мы продолжаем обустраивать эту комнату. Сейчас у нас по плану стены, будем их обтягивать тканью. Прием характерный для спальни, но у нас гостиная спальня, поэтому для нас такой прием оправдан здесь. А пока я приглашаю вас посмотреть один небезынтересный интерьер. Добрый день, здравствуйте. Меня зовут Анхелес Льедро. Я приглашаю вас зайти в мой дом, Средиземноморский дом в Валенсии. Проходите. Дом постройки 1967 года, а купили мы его 8 лет назад и немного перестроили. Хотя мы с большим уважением отнеслись к оригинальной архитектуре дома, так как дом был очень хороший. Хозяйка этого просторного дома под Валенсией не просто красавица, мать 2 детей и успешный предприниматель. Анхелес Льедро еще и представитель известной испанской династии, занимающейся так называемым высоким фарфором. Анхелес гордится, что дом когда-то принадлежал строившему поселок архитектору. Поначалу дом не продавали, но она уже влюбилась в загородную жизнь, в это место. И в конце концов смогла уговорить хозяев. Так как дом принадлежал архитектору, это был его личный дом, то и сделал он для себя идеально красивое жилище. И самое интересное, что эти идеи не вышли из моды. По прошествии 40 лет дом смотрится свежо и оригинально. Это жемчужина архитектуры того времени. Происхождение каменных стен Анхелес объясняет просто. Поселок расположен практически на каменной глыбе, поэтому и начали возводить стены из этого материала. Вообще это нетипично. Натуральный камень обычно используют для строительства домов в горах. В нашем поселке всего несколько домов из камня, но наш выделяется еще и белым цветом стен. Это привносит оттенок Средиземноморья, оттенок свежести. Семья Анхелес много путешествует, поэтому в интерьере соседствуют предметы разных стран. Живопись из Нью-Йорка и Йоханнесбурга, старинный испанский шкафчик со множеством ящиков, а входная дверь, для которой специально прорубили дверной проем, вообще родом из Индии.
Просторный холл – одно из немногих закрытых пространств в доме. Мягкий климат позволяет круглый год жить на свежем воздухе. Так, мы проходим в гостиную дома. Это самая красивая комната из-за большого количества проникающего в нее света. У предыдущих владельцев здесь все было закрыто. Были только маленькие окна, а мы полностью открыли дом, открыли вид на сад. Именно для того, чтобы наслаждаться светом и солнцем Валенсии. В мире есть всего несколько мест, в которых необыкновенный природный свет. Наверное, это из-за близости к морю, не знаю. Это очень чистый и прозрачный свет. Переделывая дом под себя, Анхелес и ее муж Виктор оставляли и добавляли только натуральные материалы. Тиковые настилы, сосновые балки в придачу к каменным стенам. Пристроили целую террасу с возможностью выхода на нее сразу из нескольких комнат. В декорировании принимал участие сын Анхелес, маленький Уго. В Испании принято ставить цветы в горшках. Каждый горшок имеет свою форму. Нам очень нравится заниматься садом. Уго мне в этом очень помогает. Правда, тебе нравится? Он берет свою повозку, привозит мне землю, помогает мне сажать растения, пересаживать их, и мы хорошо проводим время. Правда? Здесь мы проходим на кухню. Покажем кухню? Кухня также подверглась переделке. Ее расширили, добавили окон. Для нас кухня – это не только помещение для приготовления пищи. Мы живем на кухне. Так делали в доме моих родителей, и здесь мы продолжили эту традицию. Поэтому мы всю эту часть отняли у сада, то есть все это было улицей, и сделали по-настоящему большую добротную кухню. Здесь мы готовим, когда приходит семья или друзья. Иногда мы ужинаем чисто по-испански, то есть устраиваемся за барной стойкой с хорошим вином и тапос, закусками. А это мой помощник на кухне. Уго очень нравится готовить, и он очень хорошо готовит. Он всегда меня спрашивает: мама, как сделать это или другое блюдо. А мы печем пироги и много чего еще готовим. А это шапочка его сестры. Хотя она не так хорошо готовит, ей не нравится это делать. На самом деле в этой комнате мы проводим очень много времени. После обеда, вечером, по выходным. Все семейство живет в основном на первом этаже дома. По мнению хозяйки, важно чувствовать контакт с землей. На втором тоже есть комнаты, но они предназначены в основном для гостей. Семья любит собираться вместе, и даже кабинет у супругов общий, просто разделен на две части. Это половина моего мужа Виктора. Здесь наша коллекция шотландского виски, привезенная из путешествия по Шотландии, и чемпионские кубки по гольфу. По правде говоря, он более серьезно относится к этой игре, чем я. А это рабочий стол Виктора. На нем письменные принадлежности, лампа и одна из его любимейших статуэток от Лядро, которая называется «Знание», из коллекции «Гуманность». Это изделие для мужчин. А это моя зона. Здесь мы видим большой диван. На нем можно любоваться садом во время послеобеденного отдыха, испанской сиесты. Как видите, очень приятное место. На окнах есть жалюзи, которые не пропускают яркий свет. А это мой письменный стол, за которым я работаю, делаю заметки, планирую время. Стол украшает фигурка цветочницы, которая особенно дорога хозяйке. Анхелес сделала ее своими руками, изучая, по примеру старшего поколения, секреты ремесла. Я с гордостью могу сказать, что эту статуэтку я сделала своими руками. Все вплоть до цветов. Мне очень хотелось, научившись создавать вещи самой, так как это делали в свое время мой отец и мой дядя. Вообще, украшать дом фарфоровыми статуэтками – одна из старых католических традиций. В начале 50-х братья Лядро смогли вдохнуть в национальное искусство новую жизнь. Теперь классические и авангардные фигурки испанцев коллекционируют на всех континентах. У моего отца и его братьев был художественный талант. Им нравилось искусство. И после работы в поле, здесь, в Валенсии, после войны все пахали землю. Они подрабатывали, расписывали керамические кувшины на местной фабрике. То есть им всегда это нравилось. В итоге они поставили у себя в саду печь, в которой начали создавать свои первые произведения. Все начиналось с малого. Сегодня дочь старшего из братьев, Анхелес, руководит творческим комитетом Лядро и координирует работу скульпторов.
К проектам привлекаются штатные художники, часто приглашаются всемирно известные дизайнеры. Но одно неизменно. Над изготовлением каждой новой фигурки весь коллектив трудится не меньше 2 лет. Только после того, как утверждена окончательная модель, в увлажненные гипсовые формы заливается каолиновая паста. Для фигуры среднего размера может понадобиться от 15 до 20 форм, а более сложные изделия состоят порой из 300 деталей. Отдельная линия марки – фигурки из гресса особой керамической массы. И фарфор, и гресс находят себе место буквально в каждом уголке дома Анхелес. Я всегда говорила, что фигурки Льедро могут найти себе место в любом уголке дома. Вот в моей ванной комнате стоит Будда. Это одна из самых старых статуэток. Сейчас такие уже не производятся. Будда символизирует релакс. Создается ощущение, что ты находишься в спа. Расслаблению способствует возможность выйти из ванной комнаты прямо в сад. Здесь находится любимый уголок хозяйки – место, где можно посидеть в тишине. Отсюда я наблюдаю за садом, любуюсь игрой света. Еще обычно завтракаю, планирую свой день. А здесь мы могли бы зайти в нашу спальню, основную комнату дома. Это очень красивая кровать с пологом и такой вот загадочный женский образ. Карнавальная фантазия. Это необыкновенная вещь, очень романтичная, как мечта. Она стоит в изголовье кровати и навевает фантастические сны. В этой комнате мы оставили оригинальные высокие потолки. На потолке вентилятор, он нам нравится. Он дает естественную прохладу и выглядит очень романтично. Ну вот, я показала вам почти весь дом. Квартирный вопрос переделывает многофункциональную гостиную для семьи из 4 человек. При помощи саморезов закрепляем деревянный каркас. К нему степлером пристреливаем синтепон и английскую ткань. Эта коллекция называется «Тамика». Теперь стены оформлены, они обтянуты тканью. Вы видели, что для того, чтобы обтянуть их тканью, использовались деревянные направляющие, синтепон и вот такой 100% полиэстер, сделанный на английской фабрике, очень сильно по текстуре, на ощупь напоминает натуральный шелк. Ну и вы видите такой нежно-бирюзовый цвет, золотисто-белый рисунок. Все стыки ткани с другими поверхностями, в частности с зеркалом, оформлены вот таким белым витым шнуром. Зеркала у нас использованы в 2 местах, в 2 углах, но для того, чтобы как-то изменить, немножко сломать такое вот однозначное пространство этой комнаты. Для штор мы будем использовать ту же самую ткань, что и для стен. Когда они появятся, пространство станет очень камерным, закрытым, похожим на дорогую шкатулку. У нас дверь в классическом варианте, филенки, белый глянец. Материал, который использован для оформления двери, акрилат. Во-первых, он дает вот такой вот красивый блеск, во-вторых, очень практичный материал. Ну и к тому же мы использовали дверное оформление, молдинги, которые обеспечивают высоту всей дверной конструкции, что всегда благотворно сказывается на восприятии интерьера в целом. По центру комнаты бельгийская люстра, стиль классический, покрытие под античную бронзу.
Монтируем новый биметаллический радиатор. Ставим диван-трансформер. Модель называется Dream. Напротив собираем стеллаж для телевизора, сделанный из ДСП, покрытый белой пленкой. Стеллажу и дивану сложилась основная функциональная часть нашей комнаты. Ну, сам стеллаж мы купили в магазине, белые глянцевые фасады, большие дверцы работают как раздвижные панели. Вот здесь выдвигается такая небольшая столешница. Ну, поскольку мы не можем организовать кабинет в этой двухкомнатной квартире, то вот такой маленький кабинетик, можно поставить ноутбук, здесь какие-то бумаги разложить. И, в общем, такой компромиссный вариант рабочего места. А сам телевизор нового поколения – это LED-телевизор, то есть он легкий, тонкий, легко монтируется, диагональ 46 дюймов, 117 сантиметров, и 3D-изображение он воспроизводит. Вот, чтобы наши герои могли смотреть видео в 3D, мы оставляем им вот такие очки, конечно же, но есть конвертер, который и эфирную картинку переводит в 3D-изображение. А диван у нас финский, очень простой, комфортный и надежный. А механизм трансформации рассчитан надолго, изи он называется, то есть очень просто диван раскладывается. Есть ящик для белья, что важно в небольшой квартире. Ткань, которая обит диван, очень прочная, не боится даже когтей животных. Ну а если какое-то пятно появилось, то можно убрать его мокрой салфеткой. Шторы на стальном карнизе нанизываются на него с помощью скрытых петель. Рядом с диваном тумба и лампа с деревянным основанием. Пуф с чехлом из полиэстера. Декоративные подушки в тон шторам и стене. Рядом с рабочим местом стул от французского дизайнера Филиппа Старка. Модель Виктория Гост. Призрак Виктории. Все, что мы могли, сделали, интерьер готов. Нам остается только дождаться героев. Ну, а пока они движутся в сторону своего дома, мы можем обсудить то, что получилось. Это не просто было совместить все функции в одной комнате, да? Да, и комната маленькая, функций много. Да. Ну, это спальня, гостиная, кабинет. Маленький кабинетик. Да. Мы решили все-таки папе выделить маленькое местечко. Да, такой компромиссный вариант, да, рабочего места все-таки есть. Панель задвигается, столешница выдвигается, можно посидеть, да, там для ноутбука вполне места как бы достаточно. Да.
том, что касается спальни, мы тоже отыграли эту тему, и не только функционально, в смысле того, что диван раскладывается, но и по декору, да? Да, это мягкая коробочка спальная, специальная. Диван очень удобно раскладывается вперед, шагающая раскладушка небольшим усилием, это как бы превращается в спальное место. И очень надежный механизм, да, что важно, когда каждый день это используется. Хороший. Что касается гостиной, то здесь отыграны тоже все возможности. Диван, телевизор, возможность сидеть, пить чай. Ну и к тому же у нас и камин, и все, что ты обещала, появилось. Правда, несколько в трансформированном варианте. Чуть-чуть, да. Я все-таки считаю, что им нужно большое место для хранения, поскольку квартира маленькая, народу много. Вот, ждут прибавления, и поэтому там очень благополучное место для всяческих разных вещей. Вот. Но поскольку как бы не хотелось просто шкаф и шкаф делать сам по себе, то мы его так декорировали. Причем вначале думали сделать фотографические изображения этого всего. Он так то есть реалистично, да, сделать, да, чтобы обманка была действительно. Более серьезно. А потом ребята молодые, Ольга увлекается, наша героиня увлекается рисованием, мне это очень симпатично, и поэтому решила я вот таким условным очень способом оставить изображение. Обозначить да, в принципе, да? оно может и так существовать, как графика такая, но, в общем, тут есть возможность расцветить всю эту ситуацию, и краски специальные для стекла. Да, для стекла краски ты вот в шкафчике они там оставляешь. Шкафчики для нее припрятаны. Я надеюсь, что у нее будет время и расцветить, может быть, стулья, и абажурчики, и там наверху даже есть местечко, еще маленькую картинку пририсовать, плюс она может в раму врисовать свою картинку, да, потому что она девочки будут тоже рады, да, я думаю, девчонки ей помогут. То есть такая игра получилась. Да. Оля, насколько практичны такие стены в семье, где есть дети? Ну, с точки зрения практичности, я не вижу здесь никаких проблем, потому что существует много всяких средств специальных для чисток. Это сухая чистка, которая, как и любую мебель, можно почистить, как салон автомобиля можно почистить. Вот. А с точки зрения уязвимости, да, то обои ничуть не менее уязвимы. И рваные или обои, это все то же самое, их уже не очистить вообще. Да. То есть тут есть еще шанс. Тут есть еще шансы, да? Ну что же, пожелаем этому интерьеру долгой жизни, пусть живет, радует и взрослых хозяев, да, хотелось бы, чтобы и малышей. Ну а нам осталось только дождаться наших героев, Петр, Ольга и 2 дочери. Их появится здесь сразу после рекламы. Переделала одну из комнат в двухкомнатной квартире наших героев. Эта комната служит им и гостиной, и спальней, и даже кабинетом. И вот сейчас Петр, Ольга и 2 их дочери увидят плоды нашего труда. Здравствуйте. Здравствуйте. Заходите, пожалуйста. Ну что, успели подрасти? Времени было не так много, но все же, да? Все, да. Как у вас настроение? Ой, страшно. Соскучились. Да. Ходить мимо дома, не заходить туда. Да, чуть-чуть бездомными себя почувствовали, да? Ясно. По поводу гостиной вашей спальни, мысли какие-то были? Конечно, и сны, и мысли, и все
И ужасы снились. Ужасы снились, да? Надеемся, что будет все хорошо. Ну, да, мы тоже надеемся, что вам понравится. Но все-таки, я так понимаю, волновались, да, переживали слегка. До сих пор. Да? Продолжаем. А что вас пугает? Неизвестность, наверное. Неизвестность. Ну, неизвестность мы сейчас быстро развеем. Пойдемте посмотрим. Да, Пойдем. давайте. Проходите, пожалуйста. Ух тышки. Здорово. Вообще. Стены тканью обтянуты. Той же, что и шторы. Ух ты, да, они одинаковые. Да? Такая шкатулочка. А как вот это Слушай, это- Может, разбирать? двигается. Как раз как ты мечтала. Ух тышки. Дети-домики. Ой, Такой шкаф у вас вместительный все-таки. Да, да. У вас народу много, Для да, еще детей, прибавление, да. поэтому шкаф понадобится. И там такое же отделение. Вот с двух сторон вот такие вот с выдвижными ящиками и с полочками отделения. еще Да, кровь. да, да. И у вас, видите, вот тут камин, да, нарисован. Вот. А, Не смотрите. Да, мы еще не. Камин, картина над камином. Все остальные шкафы в доме можно разобрать. Я тогда... Ну, я думаю, да, уместится. Если лишнего не держать, то... Да, да, да. И Дом? дом. И для дома Ой, хватит, и это для ты там вещей. будешь дом себе делать? Вот, на это. А ты с этой стороны. Все, ты в домике? Место для детей, спальня есть. И тут шкаф. Это шкаф? Да, тут тоже А наш это? шкаф, да. А как? А он сдвигается, да? Да, двигается филе, двигайте просто вперед. Ага. О, Нель, смотри. Это что такое большое? Ты даже не представляешь, что Нельчик, это. проверяй. Да ты что? Ты Игрушки. Да, причем телевизор у вас 3D. Тут вот очки. ряды. А диван раскладывается, да? Ну, конечно, как вы думали, мы вас не раскладывающие Мало ли. положим, да? И вот здесь, кстати, у вас выдвигается столешница, можно посидеть поработать. По работе место. Да, такой маленький кабинетик. Здорово. Что, Папа, не она еще трогай мягкая, получается. Мягко? Да, они мягкие, там синтепон, там такая мягкая подкладка на стену. Интересно, вот их мыть можно? Да, специальные средства, которые вот пятно появилось, вы можете А, как бы, тогда, убирать. да. А диван вот это вот уже ткань с специальной пропиткой. Ее просто мыть. Он даже когтей не боится животных. Но если пятнышко, то влажной тряпкой можно стереть. Ну, все мечты сбылись. Да? Большой шкаф, большой телевизор, хороший диван Да? и красивый интерьер. Шкаф-купе – это Олькина мечта. Теперь у нас действительно есть куда положить. Теперь третьего ребенка мы совсем не боимся. Есть вещи, куда складывать. Да, да, все вещи найдут свои места. Очень здорово то, что мы сделано вот так вот в два уровня. То есть у нас и детский шкаф он будет полноценный, и взрослый. И еще очень понравилось то, что вы сказали, можно на нем рисовать. Я думаю, Ну, дети оценят. Конечно, можно. Красками для стекла Ольга оставила вам, так что Да. я думаю, полное удовольствие вы получите. Дети будут С счастливы. детьми, да. Необычные стены. Я не думала, что тканью. Еще она и мягкая, еще и как-то совсем необычно. Привыкли обои красить. Сейчас самое обыкновенное. А тут такое. И цветовая гамма неожиданная как-то. Такие бирюзовые, да? Да, мы как-то представляли светлое, наверное, все бежевое, все как обычно, все а тут все как необычно. Ну, зеркала очень интересные. Вы сразу их заметили? Да. Они такие, очень увеличивают комнату, действительно, ее размер сразу так непонятен становится. Появилось у вас желание дальше продолжать переделку? Вот все-таки детская еще осталась, да, там. С той стороны кухня. Как вообще у вас Да. ощущения? Появилось желание На балкон? убрать лишние шкафы, которые нам теперь не нужны, с таким шкафом. Расчистить территорию, можно Расчистить, сказать, да, территорию. Сейчас вам слегка не до этого будет, да, когда родится третий ребенок. Почему наоборот? Ближайшие наоборот. месяцев 6. Еще есть, да, 1,5 месяца. Можно успеть все. Ну что же, я вам желаю время прекрасно проводить в вашей гостиной, удобно здесь жить, с комфортом. Вот. Ну и все-таки действительно продолжить переделку, так чтобы все было красиво и комфортно во всей квартире. Спасибо вам большое. Спасибо. И, конечно же, не можем вас покинуть, не вручив подарки. Немецкая компания Knauf дарит вам сертификат на 25 тысяч рублей. А на эту сумму вы можете приобрести любую продукцию Knauf. Это шпаклевки, штукатурки, плиточный клей, шумоизоляция, ну и гипсокартонные Knauf-листы. Все, что нужно для ремонта и продолжения вашей переделки. Спасибо. Пожалуйста. Спасибо большое.
Еще один подарок. Компания «София». Это российский производитель дверей и межкомнатных перегородок. У вас уже стоят двери «София». Дает вам сертификат на 30 тысяч рублей. Вы можете еще дополнить свой интерьер еще одной дверью. Спасибо. Спасибо. Еще один подарок. Партнер нашей программы, компания «Века», дарит вам сертификат на установку еще одного окна в вашей квартире. Профиль «Века» отличается прочностью, качеством, тепло и тишину надежно сохранит. Так что, пожалуйста, устанавливайте окошко. Спасибо. В детскую В детскую. устанавливаем, Ну, да. вот видите, да. Спасибо. Замечательно. И, наконец, подарок от немецкой фирмы «Томас». Моющий пылесос «Томас Twin T2» с аквафильтром не только пыль собирает, но и воздух очищает. Пылесосите на здоровье. Спасибо. Обрати внимание, сделано в Германии. Das ist Thomas. Уважаемые телезрители, мы можем переделать не только квартиру в квартирном вопросе, но и дачу в дачном ответе. Если у вас есть дача, неважно, маленькая или большая, с огородом или без, присылайте письмо-заявку с рассказом о себе и о своей даче по адресу 127-427, Москва, улица Академика Королева, 12, НТВ, квартирный вопрос, дачный ответ. Или заполните заявку на сайте квартирного вопроса или дачного ответа.